Народ, всем привет! Сегодня я вам расскажу о том, что может скрипеть вот так. Такое чувство, как будто на самом деле металл трется о металл. Непонятно, такой прям противный звук, вообще кошмар. То есть поэтому сейчас я вам покажу одну из причин, почему происходит такой скрип, когда вы поменяли стойку, пружину и опорный подшипник. Странно, до этого на старой подвеске такого не было, а тут раз и все заскрипело каким-то жутким звуком. Вот так вот приподняли чуть-чуть, чтобы колесо болталось. В таком положении получается стойка вытянулась на всю длину. Под задние колеса не забывайте ставить сюда два кирпича, чтобы машина как бы держалась ни вперед, ни назад не катилась. Пыльник у нас, и он надет на такой вот упорный буфер. При резких движениях он немножко так сдвигается, и происходит этот жуткий скрип. Вот сюда поливаете ВДшкой и под него прыскаете, что я и сделал. Потом немножко смазываете, и эти скрипы у вас пропадут. Из-за чего же появляется такой скрип на новой стойке? Все новое устанавливаешь, да, хочется там, чтобы было все чистенькое. То есть я промыл этот самый упорный буфер, пыльник, поставил на место, и в итоге что произошло? Сухие части, получается внутренняя часть упорного буфера, шток амортизатора, и когда они начали работать вместе, места соприкосновения начали издавать вот такой неприятный скрип. В общем, получается, что при установке новых стоек не нужно заморачиваться с мытьем вот этих вот буферов. Блин. Колесо ссанины кошачьей воняет. Может, лучше их вообще тогда промазать, чтобы они не скрипели. В общем, как-то так. Спасибо за просмотр. Всем пока.